Здравствуйте. Значит, это лекция о том, что нужно сделать с двигателем ускоренных подач на станке 16К20 или 1К62, чтобы переделать его в ЧПУ. То есть снимаете целиком мотор, вот этот узел, здесь вот у него крепление на его штифтах. Вот здесь обмотка. Дополнительно мы ставим вентилятор, потому что вместо родного вентилятора в крыльчатке там установлен энкодер. Вот это его хвост. Вот, выход из энкодера. И также еще устанавливаем термодатчик на перегрев, на всякий случай. Вдруг он перегреется, тогда он в цепи разрывает, и там система пишет ошибку. Вот. Энкодер стоит под вентилятором, сейчас покажу. Вот здесь вот установлен энкодер, он установлен на вал двигателя. Вал двигателя расточен под диаметр энкодера. Очень хорошие энкодеры на лапках. То есть здесь вот отверстие для крепления корпуса энкодера. И уже поджимные винтики в энкодере идут на вал двигателя. Вот, обеспечивает хорошее управление двигателем. Без этого ЧПУ никак не сделать. Название вентилятора, ну любой. Здесь также надо поднять немножко, сделать отверстие повыше, потому что не хватает высоты. Надо отверстие крепежное пониже сделать на крышке.